Современная Украина стремится в Европу, поэтому нам приходится делить с ней и радость, и горем. Европа страдает от нашествия сирийских беженцев, и мы тоже готовы принять их с распостертыми объятиями. Находчивые украинки готовы сделать это в прямом смысле слова. Например, связать себя узами брака даже с нелегальными беженцами, и не обязательно из Сирии. И, естественно, за небольшое вознаграждение. Ближлежащие страны, это может быть... Э, такие, как Россия, это может быть и Петра долларов в год. Как украинские девушки делают нелегалов абсолютно легальными, и что они знают о тех, с кем идут под венец? Смотрите в нашем следующем сюжете. Юлия, согласны ли вы взять мужья Олега? Согласна. Олег, согласны ли вы взять жены Юлии? Согласна. Вы думаете, что это сказка о простой украинской девчонке, которая выходит замуж за заморского принца? Объявляю вас мужем и женой. Можете поцеловаться. Никакой романтики, только бизнес. Это самая популярная схема заработка украинских небес. Всего за один штамп в паспорте девушки получают неплохую сумму денег, а Станые нелегалы могут не бояться депортации и получают вполне законные основания на светлое украинское будущее. Кем они были до этого, что скрывают и зачем приехали в нашу страну, не имеет никакого значения. Женитьба, союз двух сердец, но только не в этом случае сколько украинские девушки зарабатывают на нелегалах и беженцах. Ну, в среднем это составляет где-то 1500 долларов в год. И готовы ли они связать себя узами брака с убийцей из другой страны за пару сотен зеленых? Секретные материалы проводят эксперимент и готовятся вступить в брак по расчету. Я именно не вступала в фитильный брак, У меня все было хорошо до определенного времени. Я буду у вас первый, получается, да? Именно у меня, да. Это София. Она знает о таких браках не понаслышке. Всего у меня их было два. Первый это был парень-студент из Ливана. А второй брак это парень из Боливии. Девушка рассказывает о практичности такого союза. Это вполне безопасно, никаких э, интимных э, услуг предоставлять не нужно. Было проживание э, вместе тоже не нужно. И уверяет, что женится за деньги только из лучших побуждений. Я не зарабатываю, я помогаю иностранцам э, с помощью э, своих, можно так сказать, услуг. Добрые украинские феи спешат на помощь нелегалам, иммигрантам. Быстрая свадьба, і любой іностранець получает вид на жительство і можливість стати настоящим українцем. Це буде взагалі, сама, красива, на будет вообще сама інтересна саме красива Це стабільно непередбачувана небезпека для українського соціуму в цілому. Чому? Ми не знаємо їх віросповідання, ми не знаємо, де їх границі, чи пов'язані вони якось, скажімо, з мережами тероризму в, в світі. Ми не знаємо, які культурні, етнічні норми вони несуть з собою. Стоимость брака паращу калібліця від 500 до 1000 доларів. если девушка работает одна. Если она сотрудничает с брачными агентствами, юристами или имеет связи в ЗАГСах, ей приходится делиться прибылью. И цена возрастает до двух с половиной 3 тысяч долларов. Настоящая родина жениха тоже может повлиять на цену. Такие, как Россия, это может быть и 500 долларов в год. А если же дальние, такие, как Африка и остальные страны, это до 2000 в год. Интернет забит горячими предложениями по доступным ценам. Женщина 29 лет, гражданка Украины, заключу деловой брак с иностранцем любого государства, которому необходимо украинское гражданство. Ухоженная, стройная, симпатичная. Предлагаю фиктивный брак мужчине от 34 лет. Национальность, ориентация, роли не играют. Срочно! Цена договорная. Украинка, 38 лет. Предлагаю фиктивный брак мужчине без прописки, без совместного проживания, только деловые отношения. Раз так срочно, то мы уже звоним. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А по поводу объявления, по поводу брака звоню. Это актуально? Предоставляете услуги? Да, предоставляю. Смотрите, ситуация. Гражданин Грузии, я вот из Батуми, хороший город. Я хочу приехать сюда, надо вот для вида на жительство брак заключить. Это сколько стоит будет примерно? Так получается, пять тысяч евро. Пять тысяч евро? Мы шокированы такой ценой. Но позже девушка объясняет, цена завышена, потому что она работает с командой профессионалов. Я как бы эти деньги, ну, то есть это занимаются люди, которые этим занимаются не один год. Я сейчас не пойду, потому что так и так при оформлении документов мне уже не достается 5 тысяч. Ну да, ну да, ну да, ну да. Они туда паспортный стол уходят туда, да? Да, да, они уходят людям, которые все это оформляют. И все-таки 5 тысяч евро для нас дороговато. Ищем подешевле.

Убийство совсем не напугало нашу невесту. А для того, чтобы ускорить процесс, готова даже забеременеть. О, по поводу ускорения. Я там слышал, что можно проще справку беременности сделать, и она быстрее будет. Да, да, да. Ну, можно и так попробовать. Значит, в субботу мы подаем заявление. Mm. Можете потім там і mm. ну, давай, давай. українські дівчата, жінки, поки вони ще не одружені, і їм стало, скажімо, відомо про те, що е їх майбутній чоловік вчинив злочин в своїй країні або в якійсь іншій країні. Несуть кримінальну відповідальність за статтею 396 приховування злочину, і їм загрожує за таке мовчання до трьох років ув'язненням. Ради пару сотен долларов украинки готовы стать под венец с кем угодно и откуда угодно. Идти против закона и против собственной совести. Милые девушки, а как же любовь?